Сынок, кто тебе подарил? Не знаю. Ира принесла тебе, скажи, такую красоту. Спасибо скажешь? Какие-то. Спасибо. Нравится тебе Лего? Да. Ты... Ой. Что ты, сынок, сказал, когда мама сказала? Ой. Сын, кто это сделал? Папа. Андрей, зачем ты это сделал? Я этого не делал. Признайтесь, что это сделал, честно. Сейчас она меня поругает за просто так. Кто это сделал? Я. Фух, еды. Да. Сын, дай зефирку. А если Дай вы одну. Че, жмешь, что ли? разговариваете, едите? Есть восприятие еды. Ну ты жмотик. А в чем отличие?